Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода сегодня не то что весенняя, а уже летняя. На градуснике на солнце сегодня было плюс 26. Ну, это тогда, когда я посмотрела, может и больше было. Сейчас плюс 22 в это время. Целый день солнце, очень тепло. Ну, прям лето-лето. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, если так можно назвать, несмотря на то, что целый день включается сирена. Также очень часто, постоянно гудит, но больше, слава богу, ничего нигде не слышно. Все в городе продолжает работать, ездит транспорт, и наши люди живут своей обычной жизнью. Сегодня много людей во дворе. Кто-то сидит на лавочках, кто-то копается в машинах. И детки сегодня бегали по двору. В общем, жизнь продолжается, тем более потеплело. И, конечно же, люди все чаще и чаще выходят на улицу. Я сегодня практически ничего не готовила. Решила заняться собой потихоньку, понемножку. Покрасила волосы, проредила свою челку. Мне кажется, немножко перестаралась, коротковатая. Сделала сегодня масочку для лица. В общем, уделила время себе любимой. Это тоже нужно. И сегодня какое-то такое настроение. Знаете, солнце светит, все оживает, люди есть. И как-то на душе тоже тепло. Приготовила сегодня единственное, что захотелось мне показать вам даже не рецепт, а способ приготовления завтрака из яиц. Это яичный рулет с молодой капустой. Он очень симпатично выглядит, делается совершенно просто, а таким рулетом можно удивить своих родных и близких. Так что, кому интересно, можете посмотреть дальше в видео. На вечер сегодня сварила рассыпчатый рис, котлеты есть. Сделаю еще салатик свеженький из капусты, редисочки, огурчика. И на сегодня все. Машинку для стрижки сегодня не опробовали. Андрей спал целый день, я не трогала, пусть спит. Да и потом подумала, сегодня воскресенье. Не надо сегодня стричься, так что как будет время, так и опробуем. Друзья, хотела вам немножко рассказать то, что испытала на себе. Не пугайтесь, ничего такого. Если у вас напряжена шея, если у вас болит голова, сейчас я покажу вам, как можно расслабить мышцы шеи. Сама испробовала на себе, делаю по нескольку раз в день и чувствую себя намного лучше. При поворотах головы не так болят вот эти вот мышцы шейные. Это буквально 2 минутки. Сначала поверните голову, к примеру, влево полностью. Вот насколько возможно. И глазами посмотрите, до какой точки вы видите. Запомните. Теперь поставьте руки вот так перед собой, руку на руку. И, смотря вперед, поверните все туловище и руки влево, насколько это возможно. То есть вот так. 1, 2, 3. Всего 3 раза. И теперь снова поворачивайте голову влево. И смотрите, насколько дальше взглядом вы можете охватить то, что у вас с левой стороны. Сделайте то же самое и вправо. Вы поймете. Мышцы расслабляются. И вот когда вы сделаете это упражнение, намного легче вот здесь шеи. И может и пройти голова, если делать по нескольку раз в день это упражнение. Желаю всем здоровья. Сегодня еще теплее. Сегодня плюс 26. Вот такая у нас погода. Можно сказать, уже лето. Тепло-тепло. Сегодня хочу показать вам, друзья, даже не рецепт, а просто идею.
для завтрака. Очень красивый рулетик из яиц с капустой. Нужна молодая капуста или же пекинская капуста. В общем, какая-то мягкая. Уплотнение я убрала, вырезала. Понадобится для одной порции всего лишь 2 листочка. Вот я сняла с капусты 2 листочка. Нужно порезать вот такими вот кусочками или порвать. Все равно. Кусочки должны быть небольшими. Эти кусочки нужно вот так вот немножечко обнять руками, чтобы они стали помягче. Разбила я 2 яйца, разделила их на желтки и белки. Белки в одну миску, желтки в другую. Капусту выкладываю в миску с белками. Немножко подсаливаю, желтки также подсаливаю. В капусту чуть-чуть паприки, примерно пол чайной ложечки. Капусту с белками хорошенько перемешиваю вилкой. Оставляю минутки на 3, чтобы капуста обмякла в белках. Желточки просто вилкой нужно вот так вот хорошенько перемешать. Теперь сковородку нужно разогреть с небольшим количеством растительного масла и отправить сюда белки с капустой. Естественно, разровнять по всему дну сковородки. На небольшом огне поджарить белок с капустой до тех пор, пока он схватится. Ну, то есть пока схватится низ. И теперь аккуратненько свернуть его как бы в рулетик. Одной рукой неудобно делать. Сейчас, друзья, я сверну, буду помогать вилочкой и покажу вам. Смотрите, на самом деле это легко делается, только нужно придерживать левой рукой. Я думаю, принцип вы поняли. Теперь выливаю, то есть рулет я выкладываю на одну сторону и выливаю сюда желточки на пустое место. Ну вот так, чтобы они хорошо до рулета были. Даем желточку схватиться. Желательно, чтобы и верх уже был сухим. Вот пленочка появилась, видите? И теперь аккуратненько, также придерживая второй рукой. Вот видите, мне одной рукой неудобно делать. Сейчас может разорваться. Раз. И нужно также свернуть в рулетик. Вот такой рулет получается. Лучше, конечно, это делать на сковородке с большим диаметром. Ну, ничего, получится и так. И теперь на небольшом огне немножко этот рулет нужно пропарить или обжарить. Можно прикрыть крышкой на маленьком-маленьком огне 1-2 минутки. Теперь выключаю огонь, накрываю крышкой и даю рулету побыть под крышкой еще 1-2 минутки. Затем рулет нужно порезать острым ножом. Вот смотрите, вот так он выглядит. Выложить на тарелочку, добавить овощей, зелени. Можно подавать его с соевым соусом, можно с любым другим соусом. В общем, у вас на тарелке получается практически ресторанное блюдо. Конечно же, сейчас попробую и я этот рулетик. Я полила соевым соусом немножко. Вот, смотрите, все внутри готово. Естественно, я так думаю, капуста будет хрустящей. Но это же молодая капуста.
Друзья, очень-очень вкусно. Сейчас я еще немножко соуса вот этого. Невероятно вкусно. Капуста такая, знаете, как доведенная до полуготовности. Она не сырая. Абсолютно. Мне с вот этим вот соусом больше понравилось. Вкуснятина. Вместо обычной яичницы, вместо омлета за пару минут готовится вот это блюдо. Попробуйте обязательно. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. Обычный день. На данную минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Нигде ничего не слышно. Всем желаю такой же тишины. Всем мирного неба. Всем терпения, здоровья, хорошей погоды. Всем всего самого наилучшего. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.